Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, аккорды у нас всего 4. Это будет G, M, F, D, диез и D. D, диез и D лучше вот тут зажимать, потому что больше похоже к оригиналу песни. Итак, поехали. Как мы играем? То есть мы всю песню можем сыграть обычным боем, но давайте сам бой разберем. В принципе, бой стандартный. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Ну и сразу следующий аккорд. Давайте еще раз. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Удара, чтобы было более похоже, после третьего удара поднимаю пальцы и обратно ставлю. То есть вот третий удар, у меня щелчок идет. Не вот так, да? Вот третий низ, он просто, просто его сыграл. А вот если третий низ приподнять весь аккорд баре, все пальцы, да, будет щелчок, будет поинтереснее звучать. То есть вот в чем разница. Без него и вот с ним. Ну и в целом вот вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.